подбивают начать писать твою биографию. Эта мысль уже не кажется нелепой. Подумать только, я лично знакома с Богом, да. Думаю, еще будет минутка все обсудить, если захочешь. Хочу сказать тебе кое-что. Ты теперь Бог, и цена твоих ошибок будет гораздо выше. Однажды ты помешал мне. Эту ошибку удалось исправить, но не думай, что я так просто все забуду. Она ничего не забывает. Даже мелкие пакости. Это точно. Да, Лави. Ну ты не бойся. Вообще-то она тебя уважает. Скоро начнется. Красотища будет. Пойдем скорее. О, и правда. На это стоит взглянуть. С балкона будет прекрасный вид. Знаешь, я безумно рад, что все так сложилось. Быстро, прям как в сказке. Мы же с тобой почти в одно время стали бессмертными, а ты уже бог. Я... У меня даже слов нет. Сейчас будет зрелище в твою честь, которое увидят все жители Элиона. Старая традиция, которой мы с удовольствием придерживаемся.